28 февраля 2018 года. Последний день зимы. Город Полтава. Виталий Майборда. Представляю купольный дом «Сфера» и вертикальный ветрогенератор. Ветрогенератор собран из двух 200-литровых бочек, которые расположены вертикально и относительно друг друга под углом 90 градусов. Скорость ветра сегодня в Полтаве сравнительно небольшая, в пределах всего 1-2 метров в секунду. Порывами иногда достигает даже 3 метров в секунду. Ротор ветрогенератора показывает вот такое прекрасное вращение. Вот такая ветроустановка в целом способна вырабатывать от 100 до 200 киловатт-часов электроэнергии в месяц, чего более чем достаточно для того, чтобы работали все электроприборы вот такого сравнительно небольшого дачного домика. От ветрогенератора и установленных солнечных батарей работают и стиральная машина, и телевизор, и холодильник, и компьютер. То есть все электроприборы, которые есть в этом домике для обеспечения нормальной жизнедеятельности проживающих здесь людей. Так что рекомендую, устанавливайте солнечные батареи и ветрогенераторы и будете иметь бесплатную электроэнергию за счет энергии солнца и ветра. Всем спасибо за внимание. Ваш Виталий Майборда, город Полтава.